Лидия Ивановна Лазар, священный холм. Где старый дуб склонился низко, где желт и грустен листопад, под белым строгим обелиском в родной земле солдаты спят. Им свежий ветер на рассвете поет про вдохновенный труд, и наши дети к обелиску цветы в молчание несут. Им салютуют с небосвода грозы июльской мощный бас, кружатся звезды хороводом над ними в полуночный час. Родная степь вокруг без края, в размахе полевых работ, солдат, присягу принимая, здесь клятву Родине дает. Когда заря в наклоне низком по небу крылья развернет, то в караул над обелиском само бессмертие встает.